Виктор Вячеславович, спасибо за возможность задать вам вопросы, которые меня интересуют. Я хочу разобраться в политических и экономических событиях Казахстана за прошедшие 30 лет, очевидцем которых и одним из главных участников которых вы являлись. Я думаю, что не только казахстанцам это будет интересно, а также гражданам других постсоветских республик. Люди хотят знать правду, а не ложь, льющуюся из зомбоящиков. И вопрос следующий. 14 сентября вы запустили свой YouTube-канал «Виктор Храпунов. Политический деятель», заявив этим, что вы не ушли из политики и отслеживаете казахстанские и международные политические события. Вы ощущаете себя действующим политиком? Если это так, то хотелось бы услышать о ваших политических взглядах в настоящее время. Потому что без малого прошло 13 лет с 2007 года. Как вы покинули Казахстан? Да, прошло уже 13 лет, как моя семья покинула Казахстан, но выйти из политики, когда ты в течение 20 с лишним лет находился на острие всех политических событий в Казахстане, и за 13 лет невозможно, поскольку жизнь продолжается, политические процессы происходят во всем мире. Конечно, я как человек слежу за всеми этими процессами, и более пристальное внимание, конечно, уделяю Казахстану. Поскольку те процессы, которые сегодня происходят в Казахстане, меня, откровенно говоря, с одной стороны удивляет, с другой стороны не удивляет. Удивляет то, что та команда, которая сейчас работает в Казахстане, и якобы есть свой независимый президент, хотя он 100% зависим от самого Назарбаева, это бег по кругу. Как я раньше говорил, что уставшего от жизни по жизни и во власти человека Назарбаева, он бегает по кругу и не знает, что новое еще придумать. Хорошо забытое старое. Достаточно сказать, что тоже агентство по стратегическому планированию, оно уже было. Потом Министерство экономического планирования придумали. Потом вновь возвращаемся к агентству, якобы в этом вся причина экономических неудач в Казахстане. Это совершенно неправильный подход. Или тоже Министерство по чрезвычайным ситуациям, понимая, что в этой сложный для Казахстана момент, который был в свое время упущен, я считаю твердо, все техногенные аварии, которые происходят сегодня в Казахстане, это говорит о недостаточном контроле тех органов, которые должны следить, соблюдать и требовать соблюдения всех регламентов, которые должны выполнять лица, которые работают на особо опасном производстве. И все техногенные катастрофы должны уйти в небытие, если правильно вести свою техническую политику в государстве. Но когда государственным правительством управляют люди, далекие от промышленности, то всегда будет происходить эта ситуация. Поэтому я остаюсь в политике. Вы правильно подметили, что YouTube-канал создали для того, чтобы именно развенчивать ту политику, которая сегодня делается в Казахстане или идется в Казахстане, проводится в Казахстане. Вот для сравнения еще один пример хочу привести. Я был свидетелем того, когда зарождался институт ответ-секретарей министерств и ведомств Республики Казахстан. И Токаев, когда в своем послании говорил о том, что якобы бывший президент Нурсултан Назарбаев хотел освободить министра от рутинной работы, но этот институт доказал свою несостоятельность, и поэтому мы решили его ликвидировать. Ну, он говорит от собственного лица, но я понимаю, что под словом «я» подразумевается «мы». А причина была следующая. Когда встал вопрос о том, что оппозиционных политиков назначать на должности министров, акимов, и вот Назарбаев при мне высказал такую крамольную идею: а что, давайте сделаем, как было в царской России, статс-секретарь,
Пусть он ведет рутинную работу в министерстве, а министр будет политиком. И любого с улицы возьмем, поставим министром, министерство будет работать, он будет политиком. Вот отсюда и появились такие министры, которые на все вопросы о социальной защите отвечал коротко и ясно, потому что. И сейчас, когда, понимая Назарбаева о том, что он, как говорят в народе, промахнулся, он решил вернуть всю политическую власть министру и спрашивать с министра, а не с ответ-секретаря. Поэтому политическая жизнь, которая сегодня идет в Казахстане, она требует моего пристального внимания. Я буду анализировать, что делал до сих пор, высказывать свое мнение. И надеюсь, что люди, которые будут смотреть мой YouTube-канал, получат достоверную информацию из уст, правдивую моих уст. И я уверен, что многое могу людям открыть глаза на то, что происходит сегодня в Казахстане и происходило раньше. Надо отметить, что в казахстанском обществе существует ощущение, что, покинув Казахстан 13 лет назад, ваше имя осталось активно присутствовать в информационном поле Казахстана. Все эти годы о вас писала казахстанская пресса. Судя по последним публикациям, провластная пресса отслеживает вашу жизнь за рубежом. К примеру, несколько десятков статей вышло за неделю. Это ваш личный политический рекорд, так как после 2016 года вы немного дали интервью журналистам. Получается, что установленный Назарбаевым режим сам признает вас политическим оппонентом. За эти годы на вас и вашу семью было вылито тонны компромата. Где правда и где ложь, простому человеку разобраться довольно трудно. Вы запустили канал для диалога с обществом. Это и есть мой очередной вопрос, который интересен многим казахстанцам. Вы бежали из Казахстана, или это было обдуманным решением с планами на будущую жизнь? Что вас не устраивало в Казахстане? Да, канал, YouTube-канал, который появился в эфире, это как раз та платформа, площадка, где я могу вести диалог с населением и объяснять те процессы, происходящие в Казахстане. И, конечно, сказать, что же все-таки меня не устраивало в той политике, которая происходила в Казахстане за последние годы пребывания меня в Казахстане и за последующие годы, которые прошли как одно мгновение 13 лет. Вы правы. Назарбаевский режим вылил на нас тонны лживой информации. Я всегда вспоминаю Юрия Бондарева, который очень емко сказал, что никто не знает, зачем нужна людям правда, но все знают, зачем нужна людям ложь. После вскрытия информации, которая появилась на Казаурде, стало понятно, что действовала та рука, Назарбаевская рука, пропаганды Назарбаева, которая руководила всем этим процессом, дабы отвлечь внимание населения Казахстана от того, что творил Назарбаев своей кликой в законодательстве, в измене Конституции. И это отвлекшее внимание позволило ему внести ряд изменений в Конституцию и стать сегодня небожителем, стать казахстанским башком и возглавить Совет Безопасности. Он сегодня недосягаем, он вне критики. Под ударом находится президент Токаев, премьер-министр вообще мальчик для бития. А все лавры как собирал, так и собирает еще в большей степени Нурсултан Назарбаев. Поэтому вся эта лживая информация, конечно, не позволяет простому человеку найти вот ту правду и ту ложь, которую сфабриковала администрация президента Казахстана через продажные средства массовой информации, вернее, отдельных журналистов средств массовой информации. Для этого специально создавались на интернете ресурсы, которые просто была задача поливать грязью Храпунова и членов его семьи. Поэтому
я уверен, что на своем YouTube-канале мы сможем открыть людям глаза и сказать, кто и что, и что, и что на самом деле. И кто стоит за этим, и кто дирижер всего этого обличительного, лживого процесса по отношению к нашей семье. А что меня не устраивало в Казахстане? Ну, первое, конечно же, это те изменения в Конституцию, которые были внесены с 1993 года. Это Конституция, которую мы принимали как депутаты 12-го созыва Верховного Совета Казахской ССР. И она была точно отработано до запятой, каждое слово. Депутаты вгрызались во все это. И, наконец-то, Конституция в течение 2 лет ее обсуждение была принята. И считалось, что она будет незыблемой, как в Америке, как в других государствах. Но, к сожалению, оказалось, что не успели чернила высохнуть. И Нурсултан Назарбаев в 1995 году, практически нарушив все законы, действующие на тот период времени, создав какую-то совершенно непонятную ассоциацию народов Казахстана, и вдруг эта непонятная ассоциация выступает с предложением провести референдум по Конституции Казахстана. И 30 августа 1995 года Нурсултан Назарбаев проводит референдум, пышно обставив его всякие рода сообщениями, дополнениями. Это его подставные лица посылали в эту комиссию свои предложения. 30 тысяч предложений якобы было рассмотрено. И все это была настоящий обман и одурманивание народа Казахстана, поскольку закон о референдуме вышел только 2 ноября 1995 года. Посмотрите, товарищи, сколько прошло времени. 30 августа проведен референдум, а 2 ноября принят закон о референдуме. Это лишний раз подчеркивает несостоятельность команды Нурсултана Назарбаева об утверждении Конституции Республики Казахстан 1995 года, в котором я, не боясь, скажу сейчас еще раз, что он совершил государственный переворот, и Казахстан из республики с парламентской формой правления по мановению волшебной палочки, в чьих руках она была, мы прекрасно понимаем, превратилась в государство с президентской формой правления. Но это еще полбеды. Но дальше, когда я понимал уже в то время, что будут происходить дальнейшие изменения, я уже тогда сказал, что все понятно. Он себя отнесет как духовный лидер Ирана, будет над всей надстройкой управления Казахстаном. Все мальчики для бития будут находиться внизу и будут бегать и исполнять его волю и его решения. И когда в 2007 году, когда я написал 29 октября заявление об освобождении меня от должности министра по чрезвычайным ситуациям, он 1 ноября пригласил меня к себе, и состоялся очень, я бы сказал, такой резкий разговор. Он меня начал обвинять в том, что он меня создал, что он в меня много вложил, а вот ты зачем написал заявление? На что я ответил: вы меня не создали, меня произвели на свет родители, образование получил сам лично, прошел мощную школу технической, экономической, политической жизни, и после этого я влился в вашу команду по вашей просьбе, поэтому вы меня не сделали, я уже пришел к вам состоявшимся политическим деятелем Казахстана. И в конце концов я уже понял, глядя на то, как он вел себя и как он говорил, передо мной сидел не человек, а это был небожитель, который уже был в таком состоянии, что якобы Всевышний с ним советуется по тому или иному вопросу. И вот тогда я понял окончательно, что находиться в этой стране, дальнейшее пребывание наше в этой стране невозможно, необходимо уезжать. Изучив вашу биографию, я понял, что вы более 30 лет проработали в разных должностях
и ипостасях в инфраструктуре администрации города Алматы, достигнув в ней самой высшей точки карьеры – 7,5 лет акимом города Алматы. Это не учитывая, что вы 2,5 года проработали министром энергетики Казахстана, которая находилась в Алмате. Получается, в общей сложности 34 года жизни вы прожили в Алматы. Последние 3 года вам пришлось несколько раз поменять работы и географию проживания. Назначение акимом Восточной Казахстанской области. Через 2 года переезд в Астану в качестве министра по чрезвычайным ситуациям. В годы работы в Казахстане вы неоднократно упоминали, что являетесь патриотом города Алматы. В 2004 году ничто не предвещало вашего ухода с должности акима города, так как последние 5 лет работы вы были признаны лучшим акимом республики. Сегодня, по прошествии многих лет, как вы считаете, почему Назарбаев за один день принял решение назначить вас акимом Восточной Казахстанской области? Да, конечно, город Алматы – это моя любовь, это моя боль, если хотите. Это то, что дало возможность мне практически полностью раскрыться как политического деятеля на поприще мэра города Алматы. Хотя очень много было препонов, и до самого последнего дня мне не давали возможности полностью расправить свои крылья над этим замечательным городом Алмата. Алмата – это город-механизм, который живет своей жизнью, и нужно знать законы развития миллионников, по которым практически во всех городах, странах мира миллионниках жизнь течет практически одинаково, и нужно знать эти законы развития, нужно чувствовать этот город. Я жил этим городом, я чувствовал его дыхание, и по дыханию города Алматы я знал, где какой будет сбой и что необходимо предпринять в данный момент, чтобы все работало как часы. Город Алматы, который я был назначен в 1997 году, это был город, брошенный Назарбаевым, брошенный правительством. Город, в котором бюджет составлял по 1997 году 147 миллионов долларов всего-навсего. Для примера, бюджет города Алматы сегодня составляет, по данным, которые я увидел в интернете, 2,3 миллиарда долларов. Сравните тот объем финансовых возможностей и сегодняшний город Алматы. Конечно, его можно сделать конфеткой, но видя то, что творится сегодня в городе Алматы, я просто не перестаю удивляться, сколько сделано необдуманных шагов и сколько допущено было ошибок по этому городу. Когда наша команда пришла в город Алматы, и правительство уехало из города, президент уехал, сколько сил стоило мне потратить, чтобы хотя бы 6 республиканских государственных компаний оставить в городе Алматы, чтобы пополнялся бюджет города Алматы. Но это продлилось всего на 1 год. В следующий год Назарбаев перевел эти все компании в Астану. И в тот момент я понял, что спасение наше города Алматы, поскольку народ был деморализован от того, что правительство ушло из столицы Казахстана, город в короткий миг превратился в какой-то заурядный город, которых много в Казахстане. И проведя мозговую атаку, мы поняли, что наше спасение в создании огромного количества малых, средних предприятий, дать возможность бизнесменам заработать на полную мощность в городе Алматы. В течение полгода, 16 июня меня назначили мэром города Алматы, акимом Алматы, и до конца года, за 6 месяцев, мы приняли 3600 постановлений акимата, дающие возможность малому и среднему бизнесу переоборудовать первые этажи жилых и служебных зданий. А до этого действовал республиканский закон, запрещающий переводить жилые здания
в объекты торговли и сервисного обслуживания. Мы приняли свое решение и дали возможность бизнесменам проводить переоборудование первых этажей жилых служебных зданий по созданию субъектов малого и среднего бизнеса. Это малые частные предприятия, это сервисное обслуживание, торговля, это объекты быта. И за короткий срок мы приняли город Алма-Ату, когда пришли работать своей командой. В городе было всего 7,4 тысячи малых и средних предприятий. А когда в 2004 году уходили из города своей командой, было 143 тысячи малых и средних предприятий в городе Алма-Аты. И город Алма-Аты вышел на первое место, стал донором номер 1 республиканского бюджета, не имея на то никаких природных ресурсов, ни нефти, ни газа, ни угля, ни металла, ничего, ни цветных, ни драгоценных металлов. Мы только задействовали тот резерв, который мог в короткий срок пополнить казну нашего города и казну Республики Казахстан для решения тех насущных вопросов, которые стояли перед нами. И понимая, что в такой ситуации, как находился город, когда не было денег на оплату уличного освещения, когда уличное освещение в городе Алматы горело всего 1,5-2 часа, не более того, и когда нас вдруг правительство начало обвинять, что вы там делаете, у вас в городе не горит уличное освещение, и я очень жестко переговорил с заместителем премьер-министра Республики Казахстан и сказал, что вы не правы, вот такие-то меры мы принимаем, и вы как правительство все деньги у нас выкачали и не оставили нам на развитие города ни одного тенге. И надо отдать должное, после такого жесткого разговора зампремьер-министра Республики Казахстан принес свое извинение по центральному телевидению Хабар и Первый канал Казахстан, свое извинение, что он необоснованно критиковал руководство города Алма-Аты. И мы лишний раз поняли, что спасение нас только находится в наших руках. Я вызвал Трактибель компанию, дал поручение сделать льготный тариф, поскольку мы не могли платить за уличное освещение по тому тарифу, который был установлен. А ночное освещение, я как энергетик понимал, а мощность ночного освещения города Алма-Аты составляет 30-35 мегаватт. Это очень большая мощность. Целая турбина должна работать только на уличное освещение города Алма-Аты. И понимая все механические процессы, которые происходят в экономике энергетики, я дал поручение установить ночной тариф, который будет намного меньше, и мы запустили уличное освещение города Алма-Аты. Мы разработали программу развития города Алма-Аты. Мы ее утвердили, я доложил на заседании правительства программу развития города Алма-Аты. Мы продвинули закон об особом статусе города Алма-Аты. И эта программа заработала. Мы из года в год улучшали положение дел. И в конечном итоге получили статус первого донора, главного донора республиканского бюджета города Республики Казахстан. Что произошло в городе за это время? Да, мы разработали программу устройства транспортных развязок. Это была моя программа. Мы разработали программу строительства стоянок автомобильного транспорта. Дал поручение провести ревизию всех участков земли, которые есть, и которые были заняты стоянками и занимали большую площадь, поскольку они были на одном уровне. Я дал команду разработать проектную документацию типовую для того, чтобы можно было строить многоярусные стоянки и освободить город Алма-Аты от тех площадей, которые были заняты стоянками личного транспорта граждан города Алма-Аты. Мы разработали программу развития энергетики, программу развития электрифицированного транспорта,
сокращение вредных выбросов. Мы начали работу с компанией «Шкода», создали 2 предприятия производства троллейбусов и трамваев. Руководитель, генеральный директор «Шкода» приехал в Казахстан, и мы с ним начали работу по строительству трамваев в городе Алма-Аты. Мы хотели весь практически городской транспорт перевести на электрифицированный транспорт. Для этого нужно было строить метро. Но вдруг правительство нам, руководству города Алма-Аты, выбрасывает определенный еще один, так сказать, фарс и говорят: все, мы с сегодняшнего дня прекращаем финансирование строительства метро. Метро в Алма-Ате не будет. Я вынужден был пойти к Назарбаеву. Тот мне сказал, что мне звонил Каримов и сказал: метро в Ташкенте нерентабельно, не строй в Алма-Ате метро. Я доказал, убедил Назарбаева о том, что метро необходимо. Весь транспорт мы завязываем именно под нитку метро. И остальные все маршруты будут подвозить на станции метро пассажиров. Они будут быстро перемещаться по земле, по тем участкам города, которые будут быстрым транспортом связаны. Назарбаев со мной согласился, но правительство дал поручение из республиканского бюджета ничего не финансировать. Все деньги направить на строительство Астаны. И из этого скудного бюджета мы выделили определенную сумму денег для того, чтобы не приостанавливать строительство метро. Сколько стоило мне сил вытащить Токаева на строительство метро, убедить премьер-министра Токаева, а после этого еще Ахметова Данияла, премьер-министра, в строительстве метрополитена в городе Алма-Аты, иначе город задохнется от вредных выбросов автомобильного транспорта. Мало кто знает, что 95% вредных выбросов в городе Алма-Аты дает автомобильный транспорт, ни в коем случае не объекты энергетики, как сегодня пытаются преподнести, что якобы эти объекты дают больше выбросов. Именно автомобильный транспорт, он самый вредный для здоровья человека, и мы с этим боролись. Но, к сожалению, Байбек ликвидировал, значит, трамваи, демонтировал все рельсы, убрал все эти трамвайные пути. Тасмагамбетов зарубил дальнейшее производство троллейбусов в Алма-Аты. Прекратили действие троллейбусостроительные заводы города Алма-Аты. Мы открыли завод по производству, по утилизации твердых бытовых отходов в городе Алма-Аты. Тасмагамбетов закрыл этот завод. То есть налицо шли процессы, которые пагубно влияют на экологию города Алма-Аты. С высоты прожитых лет здесь за рубежом, проведя такой анализ, мощный, солидный анализ, коротко могу сказать. Первое. Значит, соответствующие службы доложили Нурсултану Назарбаеву о том, что в городе Алма-Аты энергетический комплекс находится в государственной собственности. Значит, ПСО благоустройства, которое занималось благоустройством города, находится в государственной собственности. Городские газовые сети находятся тоже, хоть акционерное общество находилось под руководством города Алма-Аты. Компания водоотведения и водоподготовки, все находилось в государственной собственности. Мощные гостиницы, такие как гостиница «Казахстан», «Алма-Ата», «Жетысу», тоже находились в государственной собственности. И даже общественный транспорт, за исключением автомобильных парков, автобусных парков, которые Госкомимущество без нашего ведома продало в частные руки, троллейбусные парки и трамвайный парк находились все в государственной собственности. И, конечно, в городе Алма-Аты проживали основные оппоненты Нурсултана Назарбаева, относящиеся к оппозиции. И нужно было, учитывая то, что Назарбаев мне давал поручение аэропорт Алма-Аты отдать Тимуру Кулебаеву, энергетическую компанию отдать Тимуру Кулебаеву, который я не исполнил. Нужно было меня переместить, как социально ориентированно по отношению к населению руководителя города, а сюда назначить своего, который
в короткий срок создаст условия для прихватизации оставшихся объектов коммунальной собственности, государственной собственности. И это было сделано. Как видим, действительно, лайнер с населением 1,5–2 миллиона жителей города Алматы набрал хорошую скорость, и не было никакой потребности менять капитана на капитанском мостике. Неожиданно вдруг, вы правильно сказали, что же послужило-то этому? Неожиданно вдруг 8 декабря раздается звонок в 8 вечера президента Назарбаева, а 9 числа он привез уже нового акима в город Алма-Аты, и появился новый руководитель этого замечательного города, который... И что меня больше всего поразило, когда команда Тасмагамбетова пришла в город Алма-Аты, она разработала, так сказать, свою программу по развитию города Алма-Аты, один в один списала программу нашу, добавив один раздел «Культурное наследие города Алма-Аты». Назарбаев рассматривал Имангалита Тасмагамбетова как своего партнера, ну, в первую очередь, конечно, партнера по бизнесу. Это его бывший помощник, его соратник, его продукт. И мы видим, что не успел он приехать в город Алма-Аты. В конце декабря уже передает терминал Алматинского международного аэропорта компании и нанес этим самым ущерб в пределах $400 миллионов Соединенных Штатов Америки. И учитывая то, что именно этот человек пришел руководить городом Алма-Аты, мы видим, что буквально через несколько месяцев начались расправы в городе Алма-Аты. Это видно по тому, что произошло с Заманбеком Нуркадиловым. 13 ноября 2005 года он был найден мертвым с 3 пулевыми ранениями, 2 области сердца и контрольный в голову, что вызвало, конечно, серьезные вопросы у ФБР. И специалисты ФБР, которые прибыли в Алмату для контроля этого инцидента, сказали, что там есть следы убийцы. Ну, все осталось на своих местах. Буквально в короткий срок было объявлено, что это самоубийство. И через полгода, в ноябре случилось одно происшествие, через полгода, в феврале 2006 года, в окрестностях города Алма-Аты был найден мертвым один из оппозиционеров Алтынбек Сарсенбаев со своим водителем, со своим охранником, каждый с 2 характерными выстрелами киллеров в область сердца, контрольный в голову. Репрессии продолжались, и 14 июля 2006 года Тасмагамбетов, используя принятое решение судьи, организовывает снос домов в Шанараке, и чем вызвал мощное противостояние жителей Шанарака, приведшее к человеческим жертвам, к многочисленным травмам. Хочу отметить, что Шанарак лежит полностью лежит на действиях, на совести руководителя города Алма-Аты Тасмагамбетова. Никакой необходимости не было применять физические расправы над жителями микрорайона Шанарак. Попытка свалить на работу нашей команды провалилась, поскольку документы, которые были составлены по контролю за выделением земельных участков, полностью была сделана ревизия всех земельных участков, и та часть Шанарака, где произошли столкновения, она была захвачена бездомными в бытность Тасмагамбетова, который приехал перед президентскими выборами туда, пообещал, что решит все вопросы, а спустя полгода с помощью силовых структур все сломал, разрушил и все уничтожил. И вот эти репрессии, которые пошли, и те процессы, которые были по
захвату государственной собственности, прихватизации позволяет мне откровенно думать, что вот такая спешная, быстрая моя отставка в городе Алма-Аты, переброс меня в Восточный Казахстан за один день, это была потребность Назарбаева решить все свои вопросы. И мы на сейчас видим, что энергокомпания находится в руках у Тимура Кулебаева, газовое хозяйство в руках у Тимура Кулебаева, водоканал тоже находится сегодня под управлением команды Назарбаева. То есть все, что можно было захватить, гостиница «Казахстан» продана, гостиница «Алма-Ата» продана, гостиница «ЖТСУ» продана. И практически ничего не осталось в городе из тех компаний и объектов, которые позволяли городу уверенно себя чувствовать и быть уверенными в том, что не будет непредвиденных повышений тарифов на воду, канализацию, электроэнергию, телефонизацию, что сегодня бесконтрольно происходит в частных компаниях, которые постоянно повышают тарифы на оказываемые услуги. И самое главное, конечно же, Нурсултан Назарбаев хотел, чтобы закончилась, завершилась вся та программа его строительства государственного управления в Казахстане, где группа людей под руководством Назарбаева могла бы вершить свою политику и вести дела, которые угодно были только этой группе управляемых людей в Казахстане. Я расцениваю это вот таким вот образом. Спасибо, Виктор Вячеславович, за содержательную беседу. Надеюсь, что мы с вами продолжим работу над циклом передач «Вопросы и ответы». Спасибо. С удовольствием поддержу вашу идею.